такие огромные стаи воронья, но никак не дают ни пешком к ним подойти, ни на машине подъехать. Но буду пробовать. Что, друзья, сегодня мы выехали на очередную охоту на вредителей. Сегодня гораздо сложнее, чем в прошлый раз. Воронье стало очень осторожное, то ли в связи с тем, что у них вывелись птенцы, то ли еще по какой-либо причине. Ну, никак не подпускает ни пешего, ни на машине. Сделал несколько дальних выстрелов, но безрезультатно. Сейчас немного пристрелял, проверил прицел винтовки. Ну, будем охотиться. Ну вот, расстояние около 20 метров. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Раз, два, три, 5, 6, 7, 9, 20. Раз, два, три, 4, 7, 8, 9, 30. 3, 4, 5, 6. 36 шагов. 36 шагов умножаем на 70 сантиметров. Это примерно длина шага взрослого человека. И в результате имеем 21 и 6 и 7, 4, 25 метров. Выбил перья с крыла. А все, она упала. Упала на поле. Видать, помимо крыла зацепил еще туловище. Ну, дала хороший круг и упала на поле. Стрелял где-то с 50 метров. Вот какие осторожные. Только машина останавливается, сразу полетела.
-1. Вот он. Подранок надо добрать. Есть. Еще один. Вот это я их сегодня проредил. Есть. Вот сучары, блядь. Атаи полетели. Но это до осени. Сейчас наша цель — вороны, грачи, сороки и прочие вредители. Есть.